В общем, парни, которые хотят выехать, те самые, которым еще не исполнилось 23 года, э, ну, исходя из разъяснений, начали обновлять свои данные в резерве, чтобы понимать, что они не в розыске. Э, и сейчас массово мне скидывают скрины с резерва, где у них у всех порушения. Э, и им пропонуют сплотить штраф со скидочкой 8500. То есть если таким образом, то есть прикиньте, о каком количестве денег сейчас понятно, что все заплатят для того, чтобы поехать по восемь с половиной каждого сейчас чехлянут. сколько денег в бюджет зайдет. Ну нормальную тему придумали для пополнения бюджета. Ну и с другой стороны, я им говорю, ну еще говорю 200 долларов за свободу, говорю, при том, что сейчас по 20 люди дают, чтобы уйти. Поэтому платите, ждите, пока снимется и едьте с Богом. Как-то так.